Сегодня мы поговорим о заболеваниях, связанных с нарушением сердечного ритма. Первое, наиболее распространенное, это тахикардия. Человек обычно ощущает учащенное, правильное сердцебиение, да, то есть сердце бьется часто, но ритмично и правильно. Когда возникает в организме стресс, выделяется кортизол, увеличивается активность симпатической нервной системы, организм мобилизуется для того, чтобы преодолеть какой-либо стресс. И, соответственно, мы можем чувствовать во время этого волнения, тревоги, какого-то некомфортного состояния это ощущение учащенного правильного сердечного ритма. У здорового человека длительность вот этих сердцебиений или тахикардии очень коротко. То есть как только стрессовый фактор уходит, частота сердечных сокращений возвращается в норму. Какова же норма? В среднем частота сердечных сокращений идет от 60 до 80, по некоторым данным до 90. Все, что касается свыше 90, считается учащенным. Есть люди, да, у которых всегда сердечный ритм свыше 90. Если он свыше 90, человека этого не беспокоит. Вариант нормы для этого человека, если он не сверхвысокий и если он не доставляет человеку каких-то неприятных ощущений. Опасно также состояние, когда пульс редкий, то есть ниже 60. Может встречаться при нарушениях работы синусового узла, то есть это основной узел, который навязывает частоту сердечных сокращений нашему сердцу. Это очень опасное состояние, потому что если ваш пульс падает ниже, ну скажем так, 50-40, это обязательный повод посетить кардиолога, сделать обследование для того, чтобы понять, как часто встречается это падение пульса, и уже, соответственно, с данным специалистом, другим специалистом решать, является ли это проблемой и что с этим делать. Особенно опасны такие состояния в ночное время. Дыхательная аритмия. То есть это когда человек ощущает, что сердце бьется правильно, но оно бьется то быстро, то медленно. Это является вариантом, ну, скажем, относительно нормы. Это часто встречается у детей, у подростков, у очень чувствительных молодых лиц, потому что здесь идет немножечко дисбаланс между работой симпатической нервной системы, которая разгоняет пульс, и парасимпатической, которая, наоборот, урежает пульс. И вот этот дисбаланс может проявляться как раз-таки вот этими вот то быстро, то медленно. Но еще раз подчеркиваю, ритм при этом сердечный, правильный, синусовый. Следующее – это нарушение ритма, это экстрасистолия, то есть какие-то, когда у нас есть главный узел, синусовый узел, он навязывает работу нашему сердцу, он работает строго по определенному порядку. Если идет, например, в желудочках появляется очаг, который навязывает, например, нашему одному отделу желудочком, например, какое-то внеочередное сокращение, могут развиваться перебои, экстрасистолия. Вот, человек это может чувствовать как ощущение пауз каких-то, например, может чувствовать, что бьется, например, неправильно как-то, но очень коротко, парочка секунд или секундочка, или вдруг как-то стукнуло не так. Это можно видеть по фитнес, кстати, браслету. Вот, и сама вот эта экстрасистолия, она сама по себе перебой, да. Если это короткий, единичный, он не страшен, бывают физиологические такие моменты, но если это становится очень часто, очень много, а это можно посмотреть по холтеру ЭКГ, то это повод обратиться к кардиологу, аритмологу. Самое, наверное, опасное из нарушений ритма – это фибрилляция предсердий, это когда полностью нарушается ритмическая работа сердца, когда предсердия работают в своем ритме, желудочки в своем ритме, в результате получается такой хаос в области сердца, и человек может ощущать неправильную работу сердца. Причем вот это вот хаос аритмический, да, он может быть с учащенным пульсом, когда в период нарушения ритма пульс может подскакивать свыше 100, 120, 150, 180 ударов. Если пульс увеличивается в период в этой аритмии свыше 150, если повышается артериальное давление, снижается артериальное давление в этот момент, либо вы чувствуете одышку, это повод вызвать скорую помощь, потому что это
опасные состояния, требующие срочного лечения. Если же это вот такое состояние, когда развилось нарушение ритма, оно может возникнуть внезапно, когда идет неправильная работа сердца, перебои, и это могут показывать фитнес-браслеты, это могут показывать, например, тонометр, да, если такая функция есть. Если это случилось впервые, нужно обязательно в первые сутки обратиться к врачу-специалисту. Это может быть терапевт, врач общей практики, кардиолог. Ну, как правило, первично возникшее может восстанавливаться ритм сам, но это повод обратиться к специалисту и обследоваться соответственно. Если у человека уже случаются такие приступы аритмии, да, и человек уже знаком с этим состоянием, он знает, какие лекарственные препараты нужно применять, но опять же, если эта аритмия приводит к таким состояниям, когда снижается или повышается очень сильно давление, либо это сопровождается одышкой, или пульс больше 150, это требует срочное обращение к специалисту, то есть это вызвать скорую помощь или госпитализация. Очень важно при нарушениях ритма проводить правильное лечение, да, то есть это должно быть лечение контролируемое у кардиолога, для того, чтобы аритмия была более контролируема, потому что при нарушениях ритмов, при аритмии могут быть формирование тромбов, да, то есть формирование тромбов и, соответственно, риск по инсультам. Аритмия, она требует ответственности в первую очередь самого пациента и тщательного наблюдения у узких специалистов.